Попали две модельки Samsung 205BW. Скалеры идентичные практически. Расположение элементов отличается и прошивки. Перекидывали прошивки. Вот, они у нас почему-то не пошли. Микросхемки стоят 25LW01. Вот. Здесь у нас год производства и версия прошивки разная. Отличаются чем? Матрицами, размером блока питания и прошивкой скалера. То есть так в принципе все одно и то же. Проблема была какая? Один монитор краснел. Вот, у него тут стоят операционники, 3 штуки. На DVI, VGA и на сам матрас. Вот. Меняли, короче, вот эти 2 штуки. В принципе, краснуха ушла, все нормально заработало. Затем перекинули флешки. Родной матрас начал показывать белым. Вернули на место, все стало нормально. На другом мониторе, на котором сгорел процессор, у него почему-то эта флешка нормально работала. На родном плохо, показывала белым. Сейчас все вернули, все нормально работает, будем собирать. Еще какой минус или плюс, не знаю. На одном матрасе у нас 4 лампы. На другом матрасе у нас 6 ламп. Следовательно, блок питания у нас больше. Ну и там, грубо говоря, инвертор по-другому сделан. Ну вот прошивки я выложу на 2 модели. То есть мониторы называются одинаково, внешне все похоже, но внутренне, но отличается только год производства. Один 2007, второй у нас так, тут 2006. То есть разница практически в год, и вот разные у нас кишки получаются. Выложу фотки, может быть, и прошивки на данные модели. Так что, ну, процессор я не знаю, есть смысл выкладывать, нет. Так что вот так вот небольшой обзор по Samsung. Всем спасибо, пока.